Собака кашляет, от чего и что делать в таком случае? Кашель– частый симптом многих заболеваний, в том числе и у собак. Причин кашля много, что усложняет моментальную диагностику. В большинстве случаев опасности нет, так как это естественный процесс очищения дыхательных путей, даже если туда попадет пыль. Но все же многие заболевания вызывают этот симптом, поэтому о них стоит знать, чтобы вовремя начать лечение собаки. Основные разновидности и причины кашля у собак. Причинами состояния могут стать и многие недуги. Кашель, вызванный вирусным заболеванием. Вирусы представляют для собак угрозу так же, как и для людей. Некоторые виды поражают пищеварительную систему или даже мозг. Но организм питомца достаточно силен, преодолевает его в форме гриппа. Вирусный кашель появляется в зимнее время в связи с ослаблением иммунитета. Подхватить вирус можно при переохлаждении. Собака кашляет. К сведению, собаки, которые чаще пребывают в обществе других особей, например, во время дрессировки, легче заражаются из-за постоянной циркуляции вируса между питомцами. Сначала кашель проявляется в сухой форме, но при этом он глубокий, частый. После нескольких дней выделяется слизь. Так как это не бактериальная инфекция, то выделения прозрачные, водянистые или белые без запаха, как часто бывает во время бактериальной инфекции. Из-за того, что кашель глубокий, собака отказывается от еды, ее часто рвет. Вирус, раздражает слизистые оболочки, вызывает слезоточивость, насморк. Если у собаки не ослабленный организм, как у старых собак, то вирусное заболевание проходит за неделю-10 дней. При этом нужно стараться кормить ее насыщенной пищей и давать как можно больше воды. Если симптомы не проходят, появились другие осложнения, нужно немедленно обратиться к ветеринару. Он поставит диагноз, а также назначит лечение вируса или другой инфекции, которая могла присоединиться из-за ослабленного иммунитета. Аллергический кашель. Аллергены вызывают широкий спектр реакций в зависимости от организма пса и силы аллергена. Но лучше всего заняться профилактикой. Для этого стоит заранее знать о том, что вызывает аллергию. Чаще аллергены поступают вместе с пищей. Пищевыми аллергенами являются цитрусовые, виноград, шоколад, клубника, мучные изделия. Из окружающей среды аллергию вызывают пыльца, цветение растений, споры грибов. Аллергический кашель нередко сопровождается числом других симптомов. Более безобидными могут быть слезоточивость и чихание. От раздражения краснеют глаза, у собаки появляется высыпание, тело зудит, чешется. Важно! Помимо пищевой аллергии от пыльцы, собака может покашливать из-за укуса блох или других насекомых. Поэтому перед посещением ветеринара не лишним будет тщательный осмотр всего тела пса на присутствие насекомых. В домашних условиях аллергию нельзя лечить ни в коем случае. Аллергены в большом количестве при неправильном лечении могут вызвать шок. Только специалист установит причину аллергии. Иногда для этого понадобятся анализы или корректировка питания пса. Зуд – первый признак аллергических реакций. Коллапс трахеи – это сложное заболевание, которое чаще передается по наследству, особенно у собак мелких пород. Точная этиология болезни неизвестна. Большую роль играют возраст, состояние организма, генетические изменения, отвечающие за синтез коллагена, гликопротеинов, из которых состоят кольца трахеи. Хрящевые кольца из-за этих изменений укорачиваются, изменяют физиологическую форму трахеи, препятствуя нормальному дыханию. На ранних стадиях болезнь поддается лечению, тяжелые случаи лечатся только с помощью хирургических вмешательств. При этом заболевании наблюдается сухой приступообразный кашель. Из-за изменений формы дыхательного прохода возникают хрипы, свист, иногда можно заметить цианоз и одышку. Болезни зубов и инфекции ротовой полости. Инфекции ротовой полости редко напрямую вызывают кашель. Собака кашляет, когда болезнь распространилась со слизистой десен аж до горла. Зубы и десна первыми будут свидетельствовать о наличии инфекции. Сначала возможны покраснение и кровоточивость. Затем состояние всего организма ухудшается, появляется температура, вялость, кашель, характерный неприятный запах изо рта, напоминающий тухлое гнилое мясо. Обратите внимание, в первые несколько дней кашель сухой, затем заменяется мокрым с характерными зеленоватыми или желтоватыми выделениями, что указывают на бактериальную инфекцию. Изменение десен при инфекциях. Кашель как следствие онкологических заболеваний. Различным опухолям подвержены не только старые особи, но и молодые. На это влияют многие факторы, но в основном окружающей среды. Также если собака имела травмы или серьезное заболевание, риск возникновения опухолей гораздо выше. Причиной кашля могут быть как первичные опухоли дыхательных путей, которые появились в этой зоне, или метастазы из других частей. Кашель появляется далеко не на первых стадиях рака.
Первые стадии проходят незаметно, особенно если опухоль не локализуется непосредственно в глотке. Такой симптом возникает, когда новообразование достигло немалых размеров и перекрывает дыхательные пути. Тогда картина болезни дополняется общим недомоганием, отказом от принятия пищи, снижением активности. Когда опухоль перекрывает дыхательные пути, то кашель сухой, но наблюдается посвистывание. Обратите внимание, метастазы могут перейти не только в дыхательные пути, но и в пищеварительную систему. В тяжелых случаях собаку может и рвать. Кашель и рвота у собаки – опасные симптомы, которые ни в коем случае не должны лечиться в домашних условиях. Заметив недомогание, ухудшение аппетита, вялость, хозяин должен немедленно отвести пса врачу. Если внимательно наблюдать за состоянием питомца и выявить рак на ранних стадиях, то прогноз благоприятный. Своевременное обнаружение опухоли улучшает прогноз. Инфаркт легкого. Он не возникает просто так. Перед этим пес долго страдает сердечно-сосудистыми патологиями, что и приводит к ишемии легочной ткани. Чаще всего это происходит из-за нарушений в деятельности сердца, так как от него отходят легочные артерии, в случае болезни они перекрываются тромбом. К сведению, из-за излишнего содержания холестерина в крови тоже возникает инфаркт легкого, такое наблюдается у собак с ожирением. Дыхание собаки поверхностное, чтобы не вызвать боль, растяжением плевры. Кашель также сухой и неглубокий, при этом питомец может испытывать невыносимую боль, как человек при инфаркте. Из-за некроза хотя бы одного сегмента легкого у половины собак с этим диагнозом наблюдается кровохарканье. Нельзя терять ни минуты, заметив, что собака сильно кашляет, мучается от боли или кашляет кровью, иногда с пеной. Так как если хозяин не успеет обратиться вовремя, то некроз может распространиться на здоровые сегменты легкого. Питомниковый кашель. Свое название данный вид кашля получил из-за распространения в питомниках, где собака легко подхватит вирус от других особей. Возможность заражения повышается в неправильных санитарных условиях, из-за низкой температуры, плохого проветривания в помещении. Но животное может заразиться даже при случайном контакте с больным псом на улице, например, во время прогулки. Хозяин не сразу заметит это, так как первые симптомы появляются иногда через 2 недели. Этот кашель тяжело спутать с другими болезнями. Он глубокий и частый, при этом выглядит так, будто собака пытается что-то отрыгнуть. Слизистые гортани набухают и краснеют. Кашель усиливается во время физических нагрузок и тренировок. Возможным осложнением может быть температура, а также увеличение лицевых и шейных лимфоузлов. Скопление собак способствует распространению инфекции. Бронхиальная астма. На ранних стадиях кашель напоминает симптомы при вирусном заболевании, собака пытается откашляться, также выделяется слизь без запаха, в основном прозрачного цвета. При сложном течении астмы пес хрипит, появляются отдышка, булькающие звуки, собака все время дышит только с открытым ртом или задыхается. Самое опасное – приступы астмы, так организм пытается восполнить запасы кислорода, которых не хватает. Важно! Причин астмы много, в основном это аллергическая реакция на пыльцу, пыль или инфекционные заболевания. Что дать собаке от кашля в таком случае? В любом случае лучшее решение – поход к ветеринару. Воспаление легких, пневмония. Развитию болезни способствует переохлаждение, а также ослабление иммунитета вирусом. При пневмонии возникает лихорадка, животное ослабленное, угнетенное отказывается от еды, у него одышка и тяжелое дыхание. Кашель глухой, но частый. Сопровождается выделением мокроты, во многих случаях с неприятным запахом. Выделения также могут идти из носа. Попадание инородных предметов. Кашель – это единственный способ, которым дыхательные пути очищают себя в случае попадания инородных предметов, когда пес подавился или поперхнулся. В таком случае он приступообразный, что способствует проталкиванию предмета наружу, иногда с рвотными позывами и хрипами. Опасным симптомом является выделение крови вместе с кашлем, в таком случае это острый предмет, который повреждает ткани при выталкивании его наружу. Если предмет небольшой, то при попытках рыгать животное может от него избавиться. Главное в этом случае – не заниматься самодеятельностью, так как прием препаратов, которые стимулируют рвоту, или же похлопывание собаки по спине ухудшит ситуации и вызовет асфиксию. Обратите внимание, одно неправильное движение хозяина, и собака может подавиться даже собственными слюнями. Собака пытается избавиться от постороннего предмета. Ангина, танзелит, у собак. Во время ангины кашель появляется из-за воспаленных и увеличенных небных миндалин. Мокротой не сопровождается, однако она тоже появляется, но питомец будто сдерживает ее. Животное не хочет раздражать резкими движениями слизистую миндалин, чтобы не вызвать боль.
При осмотре ротовой полости хозяин заметит покраснение и отек миндалин, иногда выделение гнойного содержимого, неприятный запах изо рта. Эмфизема легких. Патология ферментов нарушает нормальную структуру альвеол, соответственно, и процессов дыхания. Кашель у собаки при эмфиземе болезненный и сухой, так как слизь не вырабатывается. Также у животного наблюдаются расширенная, бычкообразная, грудная клетка и постоянная отдышка даже при легкой физической деятельности. Пороки сердца. Сердце связано с легкими и процессами дыхания через малый круг кровообращения. Поэтому изменения в структурах органа влияют на процессы дыхания и состояние легких. Но симптомы кашля при сердечных заболеваниях у собак другие. Отсутствует слизь, так как не нарушено состояние самого эпителия и слизистых дыхательных органов. К сведению, ухудшаются симптомы в основном при активной физической работе, прогулках, пробежках, играх на улице. Наблюдается цианоз, видимость вен на шее пса и одышка. митральный стеноз. Из-за митрального стеноза нарушается ток крови с левого предсердия в левый желудочек, а значит выходит из строя циркуляция по большому кругу кровообращения. Первым симптомом будет одышка, так как организм животного старается компенсировать гипоксию тканей повышенным количеством кислорода из окружающей среды. После этого увеличиваются сердцебиение и давление, пульсацию сосудов в тяжелых случаях можно заметить даже невооруженным глазом. Кашель – не главный симптом, но присутствует. В тяжелых случаях наблюдается кровохарканье. Пороки сердца выявляются только с помощью специализированных исследований. Глистные инвазии, аллериоз. Общая картина симптомов включает в себя недомогание, снижение массы тела, выпадение шерсти. Сюда подключаются и кишечные проявления, диарея, тошнота и рвота. Некоторые виды гельминтов, которые паразитируют в дыхательных путях, вызывают приступообразный кашель. Обычно в ночное время, иногда с кровью, а также с посинением слизистых оболочек. Бронхопневмония. Это болезнь верхних дыхательных путей, которая развивается путем присоединения инфекции. Сначала симптомы похожи на общие проявления бронхита, затем кашель становится не таким глубоким, так как болезненность не позволяет собаке делать резких движений грудной клеткой. Когда поражена одна сторона, то хозяин может заметить внешнюю асимметрию, другая часть будет более поднята. Обратите внимание, болезнь сопровождается повышенной температурой и общим недомоганием. Плеврит. У собаки плеврит возникает на фоне ослабленного иммунитета, а также хронических и онкологических заболеваний. Помимо этого, его могут вызывать и бактерии, вследствие чего образуется гнойный плеврит. Кашель сухой, очень болезненный, по собаке сразу будет заметно, что с ней что-то не то. Лай, гавканье и скуление будут сопровождать любые глубокие вдохи и резкие движения. Также повышается температура, животное не имеет сил что-либо делать. При эксудативном плеврите пораженная сторона западает из-за нарушения давления, что заметно невооруженным глазом. Туберкулез. Такой кашель длится не менее 2 недели, самостоятельно никак не проходит. При этом выделяется обильное количество слизи с гнойными выделениями, в тяжелых случаях, с кровью. Важно! Собака с этой болезнью резко теряет вес, прекращает заниматься физической активностью, сильно потеет в ночное время. Ринит. Ринит у собак возникает на фоне аллергии или инфекции. Щенок чешется и чихает, также картина болезни дополняется покраснением глаз и повышенной слезоточивостью. Затем наступает стадия повышенной выработки слизи, а также подключается насморк. В тяжелых случаях собака постоянно кашляет с гнойными выделениями. Когда инфекция обширная и выработки слизи много, то симптомы переходят и на глотку, из-за чего возникают раздражение и рефлекторный кашель. Кашель сухой, без выделений, но его легко отличить от других заболеваний, так как в основном проявляются симптомы, связанные с носовой слизистой. Насморк и чихание – основные симптомы ринита. Посещение ветеринара. Лучше лишний раз обратиться к профессионалу, чем заниматься самолечением. Собачий кашель в большинстве случаев не так ужасен, как кажется на первый взгляд, перечитав все о возможных болезнях. Иногда это элементарная аллергия. Но свериться со специалистом и диагностировать сложные заболевания на первых порах – лучшее, что заботливый хозяин сделает для животного. Только ветеринар сможет установить, почему собака кашляет. Важно! Ветеринара стоит посетить, если кашель не прекращается 2 дня. Также важно быстрее к нему обратиться, если заметны изменения размеров и формы грудной клетки, выделение крови из слизистых или гноя. Перед посещением ветеринара стоит вспомнить некоторые подробности образа жизни пса до того, как появился симптом. Сюда относится то, чем питался питомец, так как некоторые продукты, например, мясо, указывают на глистную инвазию. Или же где он находился все это время.
К примеру, если собаку взяли из приюта, можно заподозрить питомниковый кашель. Если же в этот период принимались какие-либо таблетки или другие медикаменты, например, по назначению ветеринара, тоже стоит упомянуть об этом. Специалистам собирается картина и других симптомов: одышка, вялость, температура и другие показатели. О них также стоит сказать ветеринару, это поможет в диагностике. Профилактические меры. Профилактика дешевле, чем лечение. Ее нужно проводить в течение года, суть заключается в оздоровлении, укреплении организма пса. Сюда относятся правильное сбалансированное питание, достаточное потребление воды, постоянная активная физическая нагрузка на улице и обязательная вакцинация. Эти меры помогут укрепить организм собаки, чтобы он мог самостоятельно защищаться от вирусов и бактерий. Важно следить за условиями, в которых содержится пес, особенно на улице, где он может легко простыть. Обратите внимание, при любых заболеваниях лучше содержать питомца дома. Чтобы облегчить симптомы, рекомендуется давать как можно больше пить не холодной, а теплой воды, но не горячей. Профилактика включает в себя плановые проверки у ветеринара. Не менее раза в 3 месяца лучше показать питомца доктору, чтобы обезопасить его в случае чего. Избегание контакта с больными собаками тоже играет большую роль в профилактике. Лучше прогуливаться по тем районам и территориям, где нет бродячих собак, так как они основные переносчики инфекций. Эти правила не так сложны, поэтому придерживаться их может каждый хозяин. Если с любовью и вниманием относиться к собаке, наблюдать за ее состоянием, то в большинстве случаев кашель не станет проявлением серьезных болезней.